Если ветеран не может прийти на праздник, значит, праздник придет к нему сам. Напомним, что в связи с пандемией коронавируса в Московской области введен обязательный режим самоизоляции для лиц старше 65 лет. Но самую важную дату для нашей страны, 75-летний юбилей победы над фашистской Германией, отменить невозможно. Песни фронтовых лет, история боевого подвига, персональные поздравления от первых лиц Зарайска – все это и не только ждало в этот день каждого ветерана прямо под окнами его дома. Дорогие друзья, уважаемые жители нашего города Зарайска, рядом с вами, по соседству, на улице Благоева, в доме номер 11, проживают ветераны Великой Отечественной войны. Попова Александра Ивановна и Просветов Алексей Иванович. Вас сегодня поздравляют руководители нашего округа в лице главы городского округа Зарайск Виктора Анатольевича Петрущенко, председателя Совета депутатов городского округа Зарайск Белкиной Елены Алексеевны, председателя отделения «Зарайская молодая гвардия» Дмитрия Филиппова и начальника управления социальной защиты Сергеевой Галины Владимировны. Нам очень важно, что вы сегодня с нами. Вы – поколение людей, которые видели страшную войну своими глазами. Вы можете рассказать нам свои воспоминания, которые ценнее любых книг, правдивее любых слов. Ваши эмоции самые искренние. Ваша долгая жизнь – это удивительное чудо. Пожалуйста, живите долго для нас, для своих внуков и правнуков. С праздником! С Днем Победы! Наши любимые ветераны! Подобные адресные поздравления получили все ветераны, проживающие на территории городского округа Зарайск. Мы присоединяемся ко всем теплым словам и от себя хотим добавить. Вы настоящие герои, которые смогли выдержать нечеловеческие испытания 20 века. Благодарим вас за жизнь, которую вы нам подарили. Примите наш низкий поклон, знак огромной признательности вам за ваш непосильный труд, тяжелую ношу, которую вы с достоинством пронесли через годы Великой Отечественной войны. Людмила Смирнова, Герман Беляев, студия «Квант», Зарайское кабельное телевидение. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег над прудой. Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Ой, ты песня, песенка девичья, ты лети за ясным солнцем вслед, и бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. Катюша бережет. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег над крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег над крутой.